болейте, да? И болейте. Побольше лайков. Так, ну что, ребята, всем привет. Война войной, а обед по распорядку. Вот. Пацаны там делают ремонт. Серый там что-то пилит. Сверлит, пилит. Да, Васька вон дров тут нахватал. А я, ребят, замариновал эти ребра. Вот они маринуются. Сейчас я их уберу в холодильник на пару часиков. Вот. Ну, а сам пошел разжигать тандыр. И будем готовить ребра в тандыре. Так что ролик скоро на канале. Да-да, скоро, очень скоро.